туалет сходил. Олени вон там. Все, идем. Илья, ну-ка, разозлись, бля, порви их всегда. 好，可以请拿好手机，往前走。给我手机。Иди, Кайнадзо. Кристина! А? Можно какой-нибудь круг, который там сверху. А зачем нам? Там все будет, доча, внутри. Ну что не будет, да? Ну мы там посмотрим, купим там, здесь выйдем. Какие вопросы? Зачем сейчас? Я ни разу там не был внутри. Зачем нам сейчас круг туда тащить? А там этого ничего нет, да, Илья? Чего? Ну, всякой байды там. Ну, круги там. Где-то выдают, где-то нет. Пойдем, Кристин, посмотрим на месте. Договорились? Нормально выдают. Так, женский, по-моему, А нам уже мужской все вместе. хранить вещи там, переодеваться там. Идем переодеваться. Давайте, да, я ж трусы бы скинул. Ну что ты, как эмоции? А, Кристин, бабе привет передай, скажи, как ты? Ну мы в теме. Вот мы стоим, Кристина, Илья. Все ждем. Ждем. Кабинки ждем. Прыщики. Посмотри. 到时候押金会到微信支付宝那边。所有的看得下看不下销售，是幼小的现在使用费加押金。 Ну иди на воду, сбегай что-то. Давай мне очки подержу. Раньше была сауна, сейчас наоборот комната льда. Теплая вода. Ну что, пошли дальше смотреть, что есть. О, да, я понимаю по-английски. А нам куда идти, или туда? А смотри, там можно, да, заходить, или туда лучше идти? Ну давай по кругу, они все оттуда начинают. Кристин, да мы сейчас везде пройдемся, мы же сегодня ради тебя приехали. Ничего, намочилась нормально, можно идти переодеваться, да? Это кому кашля не хватает нормальной жизни. Я вот думаю, они здесь за наличку же все продают, или может так что-то там рассчитываться с телефона? Надо узнавать. По-моему, можно. Ты с Ильей, Кристин. С
С Ильей. Вот ждут. Полчаса, да? А чё они вот впереди сели и сидят, а там никто не идет? А, вот здесь так. Открывай глаза! Как прокатились? Круто вообще! Круто? Меня там качало туда-сюда. Ничего не видно, в темноте едешь минуту где-то, потом полетаешь, оп, и все, и ты приехал. У меня аж клаустрофобия началась, реально страшно. А дядя лучше буду скорую там. А дети всегда должны быть впереди. Пришлось вперед сесть. Да? кататься. Снять надо было. Вообще, короче, не запрещено. Ну было страшно. Было страшно? Да, впереди я была. Я была впереди. Короче, вот, и грузишься, и грузишься.
Ленца отказалась, мы уже вот подошли уже. Да это, она же трусиха, ее надо за задницу брать и прям тащить. А потом она, ой, спасибо, так здорово. Начнется. А у нее друг. Кристин, чего ты уши завернула, как у обезьяны? Ну поправь нормально резинку. Пойдем на волну, что здесь сидеть, лежать? Может лужа, там где-нибудь на улице есть, за 300 юаней. Кристину в лужу опустил. Пиздец, никуда не пускает, чуть нельзя. Мы на Шамаре. Кристин, ложись! Кристин, ты ложись! Кто-то телефон туда кладет, кто-то сигареты с собой носит, вот так вот покашка. Ну чё? Блять, волос тут пиздец нам. Волос бабки умеренно. Я имею в виду на руки. Ну как ты, уши? Стой. Ну что, ты довольна водой? Ой. Ты ж пить хотела, гора попила. Тепленькой. Тепленькой, чин, мочи. С мочинкой. Ну, уринотерапию прошла сразу. Может тебе футболочку одеть? Да не, я у Кристина просто смуглая. Ей даже, блин, не сгореть, кажется. Почему? Да? А я сгорел в Талазе. А, смуглая же, да? Если Тоже можно. сгорел. Это было круто. Блин, а где это, которая с грудью? Я бы еще хочу. Что ты хочешь? А, волны? А, они уже кончились. Я думаю, что, блядь, так хорошо стало? О, бананы!
яички съежу, блядь. Я думаю, яйца сейчас раздавлю своими. Вот, короче, ребята сзади. Балдеешь. Балдеж. GoPro снимает. Валентин порекомендовал, блядь, я схватил. Ребят, тут выйдите как-то. Подожди, не надо бегать. Фу, блядь. Как туда провалилась? Давай, давай. Ты что сделала? Зачем залезла? Давай руку, давай я тебя вытащу. Не надо, не сама. Ты не вылезешь сама. Руку давай вытащу. Ну нахера ты туда залезла? Поворачивай. Ладно. Ноги вытаскивай наружу. Вытаскивай. Все вытащила. Поворачивайся. И перевернулись аккуратно. Жопа внутрь садись и все. Называется ленивая река. Сиди себе и сиди. Все равно пресс, конечно, блядь, тут работает с шейным отделом. Да оно, кстати, здесь как-то по кругу ходит течение. Да зачем тебе туда, Кристина? Да, лежишь, балдеешь, спишь. Можно голову откинуть и лежать на воде. Ты, блядь, Вау! лягушка взорвалась. Давит лягушка. Вот это крутанул, или она какая круто? Да ты расслабься, отдыхай, оно все равно тянет потихо. Ну, не особо тянет. Ты придумать что-то хочешь? Ты колобашка 50 килограмм весишь. Аккуратненько. Чтобы не перевернулись. И сам ты такой смешной. Сюда вылазь. Помогай рукам. Медведи, да? А ты ложись полностью. А? Слева у тебя смешной ободок на голове.
Hello.